Подожди, сейчас, Катюнь, смотри сюда. Мы в фокусе, кто знает? Я думаю, что да. Нет, да. Это мы в фокусе или задний план в фокусе? Мне кажется, мы в фокусе. Мне не видно с маленького экранчика. Ладно, будем надеяться. Так, вы где все? Я тут. Что ты мне там ставишь? Иди ко мне. Привет, мир! Привет. Кать, будешь здороваться? Да. Привет, мир. У нас сейчас середина октября, и на улице светит солнышко, как будто лето. Не знаю, сколько градусов, 15-20 точно есть. Это и есть лето. Это и есть лето, Катя говорит, правильно все. Раз тепло, значит лето. Опс. Ага, 13, не, сегодня 14 октября, лето называется. О, смотрите Да. на папу. Папа идет. Папа идет. Мы, в общем, собираемся ехать в Берново, заедем в имение Вульфов, там, где музей Пушкина, погуляем. Там мы уже были летом, но погуляем сейчас осенью. А потом поедем. Парк. Потом поедем на наше райское местечко. Не все это видели, поэтому вот мы поедем. Многие спрашивают про нашу глиночурку. Мы говорим, все скоро-скоро. Так вот, пап, заходи. Я думаю, что... Здесь нет дверей. Заходи в кадр. Я думаю, что следующее наше видео, наверное, будет про глиночурку, да? Мы ее достроим, а внутри уже потом будем показывать, как сделаем, да? Она никуда не ушла, она здесь у нас находится. Ага. Ну что, поехали отдыхать? Да, поехали. Бросаем все дела. Пока. Бросаем все дела и поехали отдыхать. Да ты не орешь, оглохни, у меня ухо же рядом с тобой вообще. Поехали? Оглохнем. Поехали отдыхать, все, поехали. Видите, как у нас здесь, да? Хорошая погодка, ладно, мы уехали отдыхать. А то работа-то в деревне никогда в жизни не закончится, пока ее не оставишь. Вот мы и приехали. Музей Пушкина, усадьба помещиков Вульфов. Парк открыт для посещения ежедневно. Вульфов? Да. Каких Вульфов? Здрасте. Волков? Заходим, заходим, смотрим и наслаждаемся природой. Да, Катюнь, готова гулять? Да. Пошли. Ведется видеонаблюдение. О-оу. На каждом дереве как по камере. Они будут нас снимать, мы их будем снимать. Да? Будем вот так вот друг напротив друга, где камеры будут стоять. Угу. Вот он музей, вот это вот здание желтое, которое стоит вот здесь вот. Но мы туда сегодня заходить не будем. Почему? Я так подозреваю, что сегодня воскресенье, и вряд ли там есть экскурсии в музее. Это по парку можно ходить каждый день. Ой, там Соня что-то Но в нашла. любом случае пройдемся, посмотрим. Я так смотрю, таблички остаются неизменным. Природа так красуется, а таблички одни и те же. Конечно. Ой, смотрите, какая красота. Желтая здесь, а здесь зеленая. Мам, подойди-ка сюда. Да, подхожу, Сонечка. Что там? Гостевой дом, да, это указатели. Да. Гостевой дом, Что за Восточные ворота, музей Пушкина. Куда пойдем? А, вот Сюда, та самая сюда. камера. Вот она. Она за ними, за нами следит, мы за ними. Ладно, пошли. А вот здесь этот, как он называется? Карта. Карта. Сейчас посмотрим. Здравствуйте. Здравствуйте. План парка усадьбы Вульфовов. Это... Это вот это. Это Самое лучшее объяснение. Александра Так, а где? Мы где-то вот здесь. Вот она карта. Да, мы здесь зашли, мы где-то здесь. То есть отсюда зашли и вот приехали Парк мы на самом деле, по этой дороге, наверное. наверное, да. Парк большой. Мы вот здесь. Вот здесь. Что, пошли дальше? Здесь. Пошли, помните это озеро, помните, которое мы снимали? Озеро, пруд. Прудик. Что за... Там лавочки еще классные. Да. Помнишь, там голуби были? Голуби, ну пойдем смотреть голубей. Да? Пойдем. Пошли. Включай, сейчас придем. Да, сейчас здесь газончик подстрижен, то есть здесь всегда все очень классно. Да, мы туда идем? Вернись туда. Посмотри на девчонок, сними их сбоку, смотри, как они сидят. Вот с этого ракурса только видно Соню. А там еще Стань как-то сюда. спрятано. Кстати, как темно. Подожди, подожди. Смотри, как они сели. Две принцессы мамины. Красотуша.
О, какой пенек большой. А смотри, сколько здесь много. Оп, как я высоко. Высоко сижу, далеко гляжу. Мы теперь совсем коротышки. Да, ты-то я вообще. Нет, мама не коротышка. Ну давайте слазим. Ну хорошо. Стой, подожди. Нет. Доброе утро. Смотри, как хорошо придумали, да? Стоит вроде как бы пенек, да? Сюда висячее растение какое-то посадили. Вот здесь вот. А что там? посередине. Там горшок, что ли, внутри? Или просто Нет, земля? нет, они просто, вот видишь, дерево, видимо, раскололось, земельки сюда насыпали и посадили растения. Ой, Катя грибочек нашла. Катя, только не все те грибы, которые ты видишь, их надо поднимать. Не надо, они могут быть ядовитыми. Не надо. Посмотри, какая здесь красота. Пойдем, там вон прудик, да? Да, прудик. Сонь, камешки не надо брать. Смотрите, смотрите. Да, только камешки потом на место сложи. О, какое классное деревце. А ты видишь, там подставочки поставили, потому что дерево падает. Ага, Очень круто. Да. У нас Соня вон уже убежала. Да, Катюнь? Грибочки желтые. Катя грибы нашла. А ну-ка показывай. Что за грибы там, Катюнь? Ой, я не знаю, что это за грибики такие маленькие, хорошенькие такие, да? Ну ладно, пошли дальше посмотрим, где там Соня убежала, что-то там нашла интересное. Вон она. Да, смотрите, какое интересное дерево. Оно падает. И здесь вот подставку специально для него поставили. А наверху еще кучу мха. Ой, Есть уточки. уточки? Ну, давай посмотрим. Прудик. Да я вижу, ты куда залазишь-то? Сюда, на берег. Хочу Там, сюда. там, Соня, оно зарастает мхом, и ты сейчас испачкаешься. Но туда я так как вижу. Ну, конечно, папе обязательно надо залезть. Так, Соня. А на него, кстати, очень много залазило людей. Смотри, здесь мох какой-то. Вот как раз я и говорю, судя по тому, что... Так. Как-то Привет. мне кажется, никак. Папа, аккуратно, ты сейчас... Ну давай, Тём, давай туда не надо, там старое дерево, куда ты залазишь? Аж страшно. А еще у тебя очки могут. очки упадут у тебя, Соня говорит. Да, здесь это, хоть у меня и зацепляются ботинки хорошо, но мох, здесь мох. Да. Как ты оттуда слезешь? А он там и останется. Прыгать будешь. Слушайте, а здесь вот растет, Сонь, смотри, Ага, видишь? вот. Здесь на пруду растет, как он называется, болотянка какая-то или росинка, как она называется, травка. Но почему-то здесь такой круг, прям видно, вот такой ореол посередине. Да. Здесь, в этом парке, каждое лето бывает праздник Пушкину. Да. И здесь очень-очень-очень много народу, бывают концерты и так далее. Мы в этом году здесь были. Да. Но нам не очень получилось поснимать это все дело. Мы немножечко поснимали, да, папа? Мы немножко поснимали, Какая я и высокая. мы вот здесь вот шли, правильно? Мы Ага. здесь вот шли и туда дальше. Здесь очень было много палаток. Валя снимала всяких там приезжих гостей. Торговали они своими продуктами, то, что делается своими руками. Кто-то мыло Ходили, ручной работы, кто-то рукодельничал. корзинки там, кто что. Наступить. Нет, прудик не надо наступать, там водички много. Вот, но если мы найдем эти вставочки, мы попробуем их сюда вставить, чтобы была разница видна. Лето, осень, как Ну здесь да. красиво было и летом. Потому что здесь все было в зелени, и вот я сейчас вижу, просветов очень много. А тогда еще и палаток очень много, людей много, и зелени И очень праздничная атмосфера. много. Да, ну сейчас тоже хорошо здесь. Очень классно. Вот здесь вот я помню, девушки танцевали русские народные танцы в костюмах. Здесь, кстати, очень много ряженых людей было. Вот кто-то там нарядился в Пушкина, кто-то вот в этих дам из средневековья, да, вот. Фотки есть. Вы же Фотографии есть. Мы Колю фотографировали с девушками. Знаете, я сейчас увидела, как там, наверное, рыба выпрыгнула и, там плюх какой-то был. Плюх, возможно, это лягушка была, возможно, и рыбка была. Но здесь такое болотце, я не знаю, здесь. Кто сказал? Лык. Крыкнул. Ну ладно, пойдем дальше. Да. Смотрите. Что? Сейчас я... Все, Сонь, сюда не надо кидать. Мы сейчас поедем на речку, там будем кидать. А сюда кидать не надо.
Я здесь кое-что интересное, загадочное, таинственное нашла. Пойдем покажу. Находки, что ли, ты? Нет, не находки. Пошли, пошли, пока шли. Это как будто проволока. Да. Ну пойдем уже, пошли. Видишь здание, которое стоит за мной, потом заснимешь. Мы идем, Соня, я в окна заглядываю, думаю, интересно, что здесь такое? Мы летом, когда ходили, гуляли, здесь вообще вот эти вот деревья все зеленые были, с зеленью, и это здание мы даже не заметили. А сейчас деревья голые, уже там листики-то почти опали. Посмотри, какая. Тебя бликует на солнце лицо. Да? Как будто это альбинос. Я альбинос, да. Поснимай здание, смотри, как прикольно придумали. Соня там спряталась. А летом мы заходили вот с этого входа, вот с этой стороны. Да, здесь заходили и гуляли. Да, здесь та же самая карта, вон Соня стоит. Те же самые таблички. И карта. Сонь, что здесь интересного? Да я хочу найти вот эту горку. Вот здесь горка. Чего-то там. Парнас. Парнас. Но я думаю, что мы потом еще, как будет хорошая погода, еще приедем, еще погуляем, потому что здесь еще очень много всего, где мы еще даже не прошлись. А я ходила здесь. Но мы сейчас уже поедем на наше райское местечко. Едем? Едем. Едем, а то Катя уже такая говорит, я уже хочу, поехали. Так что Поехали. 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 Летом здесь тоже прикольно, очень красиво. А сейчас вообще в разные краски окрасились деревья и поле зеленое. В этом году его засеяли, мы уже говорили, возможно, рожью. И вот на контрасте это очень красиво выглядит. Решили закончить наш день, приехав на вот это вот местечко. Мы здесь уже были. Райское место так и называется. У нас на канале есть видео. Вот, сейчас разожгем костер, попьем чайку, отдохнем часик и поедем домой. Вот здесь уже кто-то умудрился сломать лавочку. Ну вообще варвары. Сейчас глянем, может быть, сделаем ее. Ну зачем так делать, да, Кать? Сломали лавочку. Да вот именно. Ну, Нельзя так делать. мы возмущены. Нельзя так делать, правильно? Тут люди стараются, делают, отдыхают, для себя все. А приехали, не пойми кто, и сломали. Ладно. Вот эта лавочка целая. Сделаем? А тут еще и столб шатается. Сейчас попробуем сделать. Кать, будешь делать? Что? Лавочку. Хорошо. Представляешь, лавочку сломали. Вообще вандалы какие-то. Сами ходят здесь отдыхают, лавочку сломали? Я так и сказал. Странно. Сейчас попробуем сделать. Я так думаю, что это какие-нибудь там малолетки. Малолетки. Да, ой, это прямо на меня. Не ценят то, что сделано человеческими руками. Да. Я знаю, кто. Кто это сделал? Папа и они Расковыряли? расковыряли гвозди, а потом сделали лавочку, Кать, как ты думаешь, для чего нам костер нужен? чтобы пожарить маршмеллоу. Что пожарить? Что? Маршмеллоу. Как? Кто такой наш Маршмеллоу. Как? Сладость. сладость вкусняшного? Слышь-ка, я у Кати спрашиваю, Кать, для чего нам нужен костер? Чтобы пожарить маршмеллоу. Но она как-то так говорит. Я говорю, что пожарить? Она такая, маршмеллоу как-то там потом. Я говорю, что? Она такая, чтобы пожарить сладость вкусняшную. Саня, ты почему говоришь, там козы ходили? Потому что ходили. Они в речке ходили. Купались? Нет. Нет? Ходили Они просто? там ходили просто. Ладно, пойдем посмотрим лавочку, может, Они сделаем. воду пили. Хорошо. Я пока костер делаю, вы лавочку сделайте, и мы потом там бутрики с чаем взяли, папа С мёдом. там, Мадам. сыром, и мы пожарим колбасу. зефирки. Колбасу. Мы не взяли колбасу, Кать. Мы Взяли. пожарим потом зефирки на костре. Да я знаю. Да я знаю, да все ты знаешь, давай. С молотком дело пойдет быстрее. Я забыл, что у меня есть супер молоток, железный, тяжелый. Сразу забивается, да? Ну да, забилась.
Круто. Пойду посмотрю, где дети. Они камешками кидаются. Здесь козы, что ли, гуляют? Или бараны сюда ходят? Ходят баранов пасти, наверное. Козы-то вряд ли, я думаю, в таком количестве. Сюда кто-нибудь. Девчонки, вы что делаете? Видела? Ну да, коровье здесь еще лепех. Я так понимаю, что это здесь сюда ходят овцы, а не козы, Сонь. Тут ты говорила, здесь этот... Нет, то это и козы. Ну или овцы. Овцы так же какают. О, Кать, смотри, сейчас будет. Пляшка. Лёшка такой маленький. Мне нужно побольше. Я соскину. Катя кинула. Здесь вот такой вот водопадик есть. Смотрите, какие я водоросли нашла. Прикольно. Что за такие водоросли? Не знаю, как они называются. Мне кажется, это какой-то... Смотрите. Ты что, испачкала, что ли? Я? Нет. Нет? Мне кажется, это какой-то там, может быть, Пляшка, пляшка. Кать, шапку тебе надо поправить. О, мам, смотри, какой я большой камень. Кидайся, Кать. Сейчас, Сонечка. Ого, как далеко. Я Саш. Пляшка. А вот еще какой, может кинуть? Да зачем? Маленький возьми, Сонь. О, папа скамейку починил, пришел руки мыть, да? Все кидают. Нет, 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 нет. Катя, отойди, а тут эти сейчас ботинки будут мокрые. Ты, во-первых, не по погоде одела эти ботинки. Как всегда, иди шапку тебе подправлю. Не по погоде, в смысле не по погоде? Ну и я хотела другие одеть. Она вцепилась в эти и в эти одену, говорит. Зацепилась прям этими. Да. Ну ладно, вы покидайте, только в воду не заходите. Здесь красиво. Кать, смотри. Мы с Тёмой сейчас там... Ой, смотрите, верхушки деревьев как будто светятся. Потому что солнце. Да, Сонь? Ты бы видела, какой сейчас плюш будет. Большой, да? Плёшка. Плёшка. Смотри, как здесь классно, да? Да, отвлекаемся. Ты на фоне этих деревьев все рыжее. Все равно ты не спрячешься. Нормально? Нет, все равно рыжий. Тебя вот здесь вот выдает. Так, костер делается. Да, он горит. Сейчас мы то, что взяли здесь, пожарим на костре и попьем чай. Просто отдохнем. Это не пар. Там не видно будет. Наверное. Комары летают. Угу. Представьте. Как раз хотел сказать, хорошо, что комаров нет, да? Ну, сверху летают. Приятного чаепития. Приятного чаепития. Я можно скажу? Мы Но. здесь сидим тихо-тихо разговариваем и слушаем речку и птичку. Я не знаю, слышно, насколько будет слышно вам, но это нечто. Ради этого стоит бросать дела и выезжать. Еще у нас там костер. Мы сейчас там зефирки будем жарить. Только не знаю. Не жарь. Все. Такой тебе? Смотри, пап, тебе какой? Вот этот или почернее? Зеленый. Нету зеленых, значит ты без маршмеллоу? Да. Ну ладно, Сонь, ты тот ешь, который у тебя? А мама 2. Мама съест 2. Сначала первый, потом второй. Да? Горячий. Нет, у нас только пиждонов. Я в чай. Мама. Кать, что ты хочешь? Чай макнуть. В чай макнуть? Да. Чтоб он остыл? Да. Кто, чай или маршмеллоу? Маршмеллоу. Ага. Не вот так. Какая вкусная, у меня слов нет даже описать это. Не надо, Кать. Теперь я хочу белый. Сонь, вы не шутите там. Ой, смотрите, он уже золотится, видите? Ой, и мне золотиться надо. Тебе тоже надо? Да пожарится. Жарится. Я просто хотела посмотреть. А почему у тебя сгорел бы? Я же тебе говорю, это сахар, он там у тебя сгорел. Аккуратно упадет вообще. Отдай скальную зефирку, да? Отдай. Зевирку. О, смотрите.
Класс. Ну все, как. А что ты прыгаешь-то? Камеру уже столько раз поворачивали, потому что они переходят в одну сторону, дым в их сторону переходит. Сейчас вот опять на нас все идет. Да-да. Мы хотим сказать... Хотим сказать, что все, Коронная фраза Катя. Всем пока! Когда кто повтор? ждет эту коронную фразу, Ставьте лайки. ставьте какую корову. Да, Катя такая, кто ждет корову? Давай. У нас сегодня был замечательный день. Я смотрю, что дым опять идет к Тёме. Сегодня надеемся, что с этого получится хорошее, красивое видео. Девчонки, Аккумулятор садится, так что всем пока, всем удачи, отдыхайте. всем пока! Пока. Пока-пока! Аккумулятор садись. Садись. Не б- Садись. Сим-сим, садись. Сим-сим! Не хочет. Выключайся.